Ты есть здесь? Куда? Миша, ты глянь эту коробку, если она пустая, прям в нее документы будем ложить. Целая, да? Так, Samsung. Так, что где у нас задержано? Прямо. Лево. Скажите, за что вас задержали? Не знаю пока еще. Ну, ваши догадки какие? Что людей задержали по поводу лесозаготовки. Ну, а ваша роль какая? Я являюсь учредителем фирмы. Поясните, за что задержан? За лес, Ну, конкретно, за что именно? за вырубку леса. Ну, законную, незаконную? Не знаю, незаконно, наверное. Ну, чем вы занимались? Я таскал лес, проливал. И как давно занимаетесь этим? Да неделю всего лишь.